Всем добрый вечер. Вот вышла из строя газонокосилка. Очень хорошо работала, но уже года 4 лежит, не работает. Ну вот решил ее реанимировать. Название ее Castle Garden К350 модель. Ну, я уже в принципе как бы разобрал. Сейчас просто хочу вкратце рассказать, как это делается. И как выяснилось, здесь вышли из строя подшипники. Сейчас я покажу, как это все двигатель. Здесь, как бы, видать, тормозной диск этот, значит, он откручивается, как бы, обратная резьба. Это мы все снимаем. Но я заранее уже как бы разобрал, поэтому сейчас вкратце только покажу все хозяйство. Значит, здесь были крепления. Видите, как он. Здесь как бы производитель сделал, видите, как он такие как бы завальцовывал. Верхняя крышка надевалась, и здесь развальцовывалось все это хозяйство. Ну, я взял, соответственно, напильник, молоточек и аккуратненько вот таким методом как бы их обратно вернул в исходное положение. Значит, снял крышку. Крышка отлично снялась, все. И здесь точно так же вал точно так же очень все хорошо вышло. Я ставил, как бы съемником, вернее, снял подшипники. Один подшипник просто вообще практически не крутится. Этот еще шумит. А этот вообще заклинил, можно сказать. Ну так, еле-еле, что там какое-то есть вращение. Так, значит, подшипники идут 6003 сюда. Съемником снял подшипники. Здесь есть упорные такие, как бы, производитель сделал упоры. Соответственно, дальше он не уйдет. До упора один поставил, второй поставил. Соответственно, сейчас вот буду собирать все это хозяйство. Так, этот зашел. Так, теперь нам надо немножко еще подровнять вот эти вот вещи, чтобы немножко они получше туда зашли. Вот, они хорошо, нормально все поддаются. Так, сейчас попробуем. Так, здесь стоит упорное кольцо для подшипника. Если вдруг будете разбирать, не потеряйте его. Так, хорошо. Вот, нормально все ходит. Здесь то же самое. Так, зажимаем. Просто обычный пробойник. Немножко. Вот видите, он уже держит. Так, сейчас следующий.
Ну и если вы сомневаетесь, вы можете еще взять шарик какой-нибудь, положить на наковальню. Здесь шарик какой-нибудь и по шарику стукнуть. Тогда они точно все разойдутся в разные стороны. Так, ну что, отлично вращается. Теперь нам надо подключить, вставить, подключить и проверить. Так, пружинка. Здесь отверстие. Здесь пружиночку вставляете и опускать. Ну, тормоза, в принципе, она и без них будет отлично работать. Так, мы здесь против часовой стрелки, поэтому здесь надо, как бы откручиваешь, а она будет у вас вот все. Ну, стояла она долго, наверное, года 4, мне кажется. Поэтому, если вдруг какие-то проблемы с тормозами будут, я их просто выкину, и все. Сейчас зафиксирую. Так, включил. Попробуем. Тормоза работают. Но, в принципе, вот все нормально работает. Так что всем удачи. Ну, соответственно, сейчас кожу всю закроем, нож поставлю. И все, и можно в путь. Сезон открывать дальше. Всем спасибо за просмотр.